thank <laughs> you Привет тут как тут завтра будем молоко продавать аленочка приветики азарами Привет. да продаем молоко а ему молоко молочь каши полезно если молочные каши прятинки традиционный рис у нас молоко, варить кашу. Безумно можно быть первым. вещей хлопья все осталось. Земные. Наши хлопья Вести. Тут как тут с удовольствием тебе сербой тоже. Нравится. Мы ем, мы ешь, Сейчас я Хлеб дуже портится. Вчера купил и раньше его до сегодня есть, а он уже заселил. Мать поехала по хлеб свежий. Угу. Таких хлеб сейчас печут. Не успеешь купить, а он каким-то зеленый, синий, красный, кисть не поймешь. И главное, что мягкий, и все, а цвет пошла. Еще он его mm -hmm. пекут. Раньше засохный хлеб, что укусить не можно, но он не цвел был. Yeah. А это свежий, мягкий, вчера купил, я а уже сегодня фигня. Я и не бачил даже, ее уже снимание матового там где их там да Ленка я уже написал Кофе, соли богато дал кашу Добавил. Сахар. Богат. Я его заблокировал. Не фиг, что, таким людям сюда приходит на прыщи уже сходит. Вот этот на переносице. Что, прыщики с пришел был? Да, на переносице, бачу, любят а, ага. прыщи вылазить. Вот тут, и вот тут, угу. прям там был. Ну, покажу удалы, что он да. прыщи. Ну, а ты в машине окно открываешь. Куда едешь? Да нет, блин, часто прыщи. Привет, я. Я коли молодший був, он в том году. Угу. Откупався в карьере. Откривав в... все окна, їхав з відкритими окнами, вообще нічого не боявся. И угу. не болив и нічого. А це уже переживаю. <режуваю> Думаю, что в ухо не надух. Ну да. Я колись їхав в автобусе, лазим. Заднюю дверь, у меня там з двух половин закрывалося. Там резини не было. И ветер дул. Да. Мне так в ухо продуло, было, что я, могу неделю мучиться с ним. Угу. Кажется, фигня, ветер чуть-чуть прощел, а в ухо надуло, а кто будет битком всегда. Я возле этих дверей стоял бы. За угу. ухо мучился. Ветер. Сквозняк. Спасибо, Аленочка. Спасибо. Все, Ванчик. Спасибо, Гамлет. Спасибо, Аленочка. Алена, желаю смачного. Спасибо. Ем тоже. Да, ждем. Я. Ждем маму, яка привезе нам хлеб. А я уже так, твоим и на хорошо. Сегодня холодно, такие на наподобие, пчелы не хочет летать, да. я заметил. Спасибо, Светлана. Да холодно сегодня. Я вон вышел, капец вообще. Надо штаны вдевать, настолько холодно. Представляете, впервые за лето настолько холодно, что надо штаны вдевать. Светлана, привет. М -м -м -м. Хорошо, Аленечка, мы тут и начинаем. Я уже утром смешного видоса смонтирую. Вот две смешные, смешные видосы, которые я выкладываю чуть позже. Что, Ванечка, тебе подсказать? Привет, Сережка. Ясно, Сережа, молодец. У нас примерно то же самое. Ничего себе, Михаил. Ихаила снег выпав. Uh -huh. А де він знаходиться? Навірно, за полярним кругом. Може бути, де кось показував, я теж бачу. Грак дуже великий прошов. Будет бачить вот пластмассовую хату, що побили куту решет. Mm. Пластмаславу. У нас так само Ленка. А мы бачили это. Кто поубил, ну, за да. сколько денег да, упорил. Не только бляха, кто я кинсим специально подруга. А -а -а. Съел. Так, он еще конфетки остались. nie ma, jakiś winczyk czy winczyk? Czy wentylator? Nie, nie popitał. Mamy telefon, mamy. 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 nie popitał, Mamy. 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 он тебе точно ответит, you know, сто процентов. Пересылал деньги кашу, так уже не хочу есть. Ладно, я наелся, Пусть к ест. Привет, Андрюша. Как ваша лютая жизнь. Пишет. Я скоро 11 часов. <свят> да. Короче, люди, я зараз закончу трансляцию, через пять минут вернусь. Приходите обязательно.